Все, кто был в сознании 80-х и 90-х, помнят слова «трагедия Арала». Мы едем в Узбекистан и Казахстан, чтобы узнать, что там сейчас с Аралом и вообще, бывают ли в природе трагедии. Аральское море – одно из величайших озер мира. Аральское море было четвертым по площади внутренним озером в мире, после Каспия, Виктории и Канадского озера Верхнее. Питали Арал мощные реки Амударья и Сырдарья, в слабосоленых водах водилось много рыбы. Но всего за 50 лет Аральское море потеряло 90% водной поверхности и 97% объема воды. И это самая крупная антропогенная экологическая катастрофа в истории Земли. А началось все с того, что в 50-х Советский Союз решил стать чемпионом мира по хлопку. Для обеспечения хлопковой независимости СССР и стран народной демократии нужно было очень много хлопка. Но хлопок любит воду, ненавидит соль, требует тонны удобрений и химикатов. Выращивать его на бедных, сухих, соленых почвах Центральной Азии – это, как растить ананасы в Заполярье. Можно, конечно, но какой ценой? СССР за ценой не постоял. Амударью и Сырдарью разобрали на орошение. Вода испарялась из наспех вырытых каналов, без гидроизоляции уходила в почву, а воды требовалось много. Хлопковые поля надо не просто поливать, а проливать, буквально промывать их от соли. Стоки с полей стекали в низины, образуя мертвые заболоченные солончаки. Или обратно в реки, и те, кто жил ниже по течению, снова брали эту воду и снова выливали ее на поля. В итоге до Арала доходила баланда из соли и химикатов. Это полноводная когда-то Амударья. В своих низовьях здесь она достигала километровой ширины. А теперь этот жалкий ручеек – это все, что от нее осталось. Нет воды для Арала. Из-за яростной мелиорации в 60-х уровень моря начал падать, причем в разы быстрее, чем это прогнозировали ученые. Но СССР продолжал сажать хлопок, еще больше хлопка. И в 1989-м Аральское море перестало существовать как единый водоем, распавшись на Северный Малый Арал и Южный Большой, соединенные проливом Бьерга. И по удивительному совпадению сразу вслед за Аральским морем распался и перестал существовать и Советский Союз. И очень, между прочим, вовремя, потому что советский проект поворота сибирских рек для спасения Арала сделал бы все еще намного хуже. Узбекистан и Казахстан решили спасать море по принципу Матфея. Богатому малому Аралу прибавится, а у бедного большого Арала отнимут последнее. В 2005 году Казахстан перекрыл пролив Берга как Аральской плотиной, чтобы весь сток Сырдарьи достался малому Аралу. И малый Арал снова стал полноводным и малосольным. Смягчился прибрежный климат, вернулась рыба, судак, жерех, сазан. Сазан мы там даже пробовали. Да, нормальный сазан. В общем, более-менее вернулась привычная жизнь. Раньше здесь находился пролив Берга, соединявший Большой и Малый Арал. Назван он в честь великого русского ученого Льва Семеновича Берга, создателя теории номогенеза, отца русской ихтиологии и прадедушки друга нашего Вани Квасова. Ваня, привет от деда. Когда море начало уходить, было принято решение перекрыть. Слеп не тут, ничего себе. Так вот, когда море начало уходить, было принято решение перекрыть плотиной пролив Берга, чтобы остановить отток воды из Малого Арала в Большой. Большой Арал уже не спасти, а у Малого шансы еще есть. Так что, если в Большом Арале нет воды, значит, Лев Семенович Берг стоит на страже. Когда Арал начал пересыхать и соленость воды начала расти, это вызвало резкое ускорение эволюции двустворчатых моллюсков. И ученые с изумлением наблюдали, как буквально на глазах возникают не то что новые признаки, а практически новые виды. И это все развивалось с невероятной скоростью, и тем быстрее, чем быстрее менялась среда. Гипотеза черной королевы в действии. Нужно меняться изо всех сил, нужно бежать, как только ты можешь, только для того, чтобы остаться на месте. Как раз эти двустворчатые моллюски. Эволюционировали, да не вы эволюционировали. Большой Арал продолжил высыхать. Заповедник Барсакельмес когда-то был островом посреди Аральского моря. Здесь жили куланы, сайгаки, джейраны, на научной станции работали зоологи и метеорологи. Привет, метеорологи. В 90-е сюда ушли люди. И с тех пор, наверное, заходят, но очень редко. Эта вещь меня интересует. Сельское хозяйство Казахстана, 66-й год. Сейчас это остров посреди пустыни.
единственный в СНГ заповедник со статусом «экстремальные климатические условия в зоне экологического бедствия». Теперь здесь резко континентальный климат. Минус 40 зимой, плюс 40 летом, источники пересохли, копытные ушли, да и люди тоже. Арал, кстати, пересыхает не первый раз. Когда в 90-е здесь открылось дно, то на нем обнаружились человеческие постройки X-XII века. Непонятно, что это было. Может быть, что-то хозяйственное, может быть, жилое, а может быть и храм. Потом пришла вода, и несколько сот лет здесь был бассейн, а потом вода ушла, и теперь здесь опять такой вот храм археологии Кердерем. Знакомая история. Кстати, Арал пересыхал как минимум трижды, и предпоследний раз тоже антропогенно. В XIII веке потомки Чингисхана свернули Амударью в сторону от Арала. Но полноводная Амударья через пару веков сама вернулась к своему морю, а Кирдыри затопила до самых наших дней. Да, Восточный Арал практически полностью высох. Но есть еще относительно стабильный Западный Арал. И вот на эту стабильность мы посмотрим поближе. Сегодня Западный Арал – это небольшое, мелкое, до 20 примерно метров глубиной озеро, аж маслянистое от соли. До 60-х соленость воды в Арале была низкой, всего 13 граммов на литр. Зато сейчас 110. Гипергалинный, то есть суперсоленый водоем. И живут в нем только полные экстремалы, такие как голофильный фитопланктон и любительница крепкого рассола, неубиваемый рачок Артемия. Вы знаете, что это такое? Грязь, думаете? Хрен-то там, это настоящие залежи денег. Все это яйца Артемии Салина. Да-да-да, того самого солоноводного рачка, который просто лучший на свете стартовый корм для аквариумной молоди. Класс! Если его высушить, то получается такой вот песочек, ну, который не просто песочек, а если его положить в соленую воду, из него выводятся красные рачки. Ой, я чувствую, какие они маленькие, такие прям... Ой... Артемия. Ой, вкус детства. Вот, и его здесь, да, я не знаю, мегатонны. Господи, взять носок, наловить, привезти в Москву, отбить поездочку. Артемию любят все. Экологи за то, что она делает обитаемыми даже самые соленые лужи. Фламинго за то, что именно каротиноиды Артемии красят их перья в цвета заката. И даже фаны Соус-парка, ведь это тот самый морской народец, который построил цивилизацию в аквариуме Картмана. А вот эти вот совсем мелкие ракушки, возможно, это последние из тех двустолчатых моллюсков, которые еще оставались живыми в этом рассоле. Мертвая зыбь на крепком растворе соли и химикатов, розовые облака Артемии, розовые облака фламинго, черный вонючий ил и белые соляные поля где-то на горизонте, упирающиеся в сухие чинки плато Устюж, еще недавно бывшие крутыми морскими берегами. Во всем этом кажется даже какая-то странная гармония, и она здесь действительно есть. Зеркало озера уже настолько мало, что испарение практически компенсируется подземными источниками. И расчеты показывают, что до полной стабильности ему осталось упасть всего-то на каких-то пару метров. И тогда Западный Арал достигнет своего нового экологического равновесия. Да, теперь жизнь здесь очень своеобразная, но это жизнь. Правда, человеку от этой жизни взять уже нечего. Хотя некоторые экстремофилы, например, в Западном Арале купаются. Соли тут, конечно, в 2 раза меньше, чем в Мертвом море, но зато химикатов в 10 раз больше. Толковых исследований влияния аральской воды на организм человека все еще нет, так что формально это не запрещено. И, кстати, в начале мая мы снова сюда едем. И вы тоже можете поехать с нами, ссылка под видео. Ну а самое интересное, как всегда, происходит между. Между Большим и Малым Аралом возникла самая молодая пустыня в мире – Аралкум. И мы, наконец, достигли дна. Да, это дно Аральского моря. Совсем недавно вот здесь вот везде плавали рыбы, очень много рыб. А внизу ползали моллюски, их ракушки до сих пор здесь валяются. И теперь вместо Аральского моря здесь самая молодая пустыня в мире. Или, как ее называют из-за соли, Аккум – белый песок. Каракум – черный песок, Кызылкум – красный песок, и теперь вот Аккум – белая полоса в пустынном триколоре Центральной Азии. Первые годы новой пустыни были страшными. Пыльные бури поднимали с голого дна десятки миллионов тонн соли и химикатов. Аральские яды находили на ледниках Гренландии, в лесах Норвегии, даже в крови антарктических пингвинов. Для закрепления грунта на бывшем дне высадили пустынные растения. Саксаул, тамариск, терескен, острогалы. Ничего, прижились, растут. В мире еще никто не сажал леса на дне высохшего моря. Ну, правда, в мире еще и море никто не высушивал.
И фитомелиорации вместе с естественным зарастанием сократили эоловые процессы, как романтично называют выдувание пыли. На растения пришли членистоногие, за ними рептилии, птицы, звери. Местные ушастые ежи и тушканчики не боятся людей. Они их никогда не видели. Вот первое благородное животное, которое написало не на меня, а рядом со мной. Ты очень хорошая. Огромные уши, которые ей позволяют слышать по ночам всю ее добычу. А добычи тут полно. Может, ты не беременная, может, ты наелась просто так, а? Мать. Вот настоящий пустынный ушастый еж. Слушайте, я не знаю, как это получилось, но у меня в руках малый тушканчик. Он буквально сам в них пришел. И вот сейчас я пытаюсь его повернуть, чтобы он был лицом к камере, а не ко мне, потому что в данный момент камера важнее. Малыш, смотри, сниматься вон туда. Господи, маленькая заинька. Ты вот туда, смотри, камера там. Во, вот так, да. Господи, какой ты умный, какой ты классный, покладистый тушкан. Аралкум не только крупнейший поставщик пыли, солей и пестицидов на территории СНГ, но и уникальная лаборатория для изучения процессов, с одной стороны, аэридизации, опустынивания, а с другой – почвообразования и формирования экосистем с нуля. Мечта эколога – 6 миллионов гектаров отборной первичной сукцессии. Ибо что человеку трагедия, то природе сукцессия, от латинского «successio» – наследование. Постепенная и необратимая смена одних биоценозов другими. Да, орал умер как море, но родился как неплохая пустыня. Более того, когда в полноводные годы совсем же вроде пересохший восточный орал снова наполняется водой и заливает территорию Аралкума, экологи опять бьют тревогу. Эй, ваше мертвое зомби-море мешает развиваться нашему перспективному пустынному ландшафту. Вообще слово «экология» для современного человека мучительно. Оно пахнет виной, долгами, безнадегой и загубленными судьбами внуков. Современного горожанина кошмарят экологией, как средневекового, страшным судом. И он также всему верит, страдает и боится. Но этот мучительный социальный кадавр не имеет никакого отношения к реальной экологии. Реальная экология, от греческого «ойкос» – жилище, великая сага про планетарное общежитие. Она изучает не кто куда что выкинул или слил, это, конечно, тоже интересно, но не главное вообще, а как все живое и неживое влияет друг на друга. И, пожалуй, это самая детективная часть биологии. Происхождение разного рода трупов она тоже изучает, ну да, что за хороший детектив без трупа. Но в целом экология – это не про то, как люди все испортили, а про закономерности взаимоотношений всего живого и неживого. Это наука о том, как организмы влияют на среду обитания и на своих соседей. Главный принцип экологии – это все живое берет себе нужное, а ненужное выделяет. И этим постепенно меняет окружающую среду, делая ее все менее пригодной для себя, но все более подходящей для кого-то другого. И в этом плане люди отличаются от бактерий исключительно масштабом деятельности. Но вспомним хотя бы, как примерно 2,5 миллиарда лет назад цианобактерии отравили всю атмосферу протерозоя токсичным кислородом. Вот то была катастрофа. Так что отличные новости. Форсируя изменения привычной нашему виду среды, мы не разрушаем природу. Nothing wrong with the planet. The planet is fine. The people are fucked. Мы создаем подходящие условия для тех, кто нас сменит. И чем активнее мы ведем этот процесс, тем быстрее увидим результат. Как говорят экологи, всяко место пусто не бывает. Уйдут люди, придут верблюди.
команда. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комменты, задавайте вопросы, жмите на колокольчик, заходите на наш Patreon за записями курсов «Все как у зверят», любите друг друга, танцуйте в костюме пчелы и присоединяйтесь к нашим путешествиям. Узбекистан в мае и Грузия в июне. Все подробности под видео. С вами было «Все как у зверей». Пока.